Арибо. Хари Кришна, я говорю Махарадж, присягся по Humble Obeisances. Он говорит, что Шрила Прабхупада. Can you hear me? Я yeah, can hear you. Yeah. Just a minute. I have some problem here with my handphone. But No. Guru Maharaj, while you're making preparations, may I ask a question? May I ask a question about a devotee? Mataji Hladini wants to have a darshan, a small darshan after the lecture, if it's possible. Okay. Or some other day when it is convenient to you. Okay. Here to the. Hare Krishna Gurudev. Are we ready to begin? Yes, please. Om Jnana Tamarandasya Jnananjana Shalakaya Chakshur Unmilita Tasmai Shri Gurave Namaha. Ванчакаупатарубьясча крипа сандубаевача патитанам паванибьо Джай Шри Кришна Чайтанья Прабу Нитьянанда Шри Адвайта Гададха Шри Васаде Гор Бхактавинда Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. So we are discussing the fourth canto, and we're on chapter three. We're hearing about Lord Shiva talking with his wife, Sati. Итак, мы обсуждаем четвертую песнь, третью главу, и мы говорили о беседе Господа Шивы и Сати, его жены. Lord Shiva was telling his wife that, well, first of all, Sati wanted to go to the yajna, which her father was performing, and she wanted her husband, Lord Shiva, to go with her. Во-первых, Сати хотела пойти на ягью, которую проводил ее отец, и она хотела, чтобы ее муж, Господь Шива, сопровождал ее. And Lord Shiva was telling his wife why he didn't want to go. И Господь Шива объяснял, почему он не желает идти. He said that they didn't have a good relationship with Sati's father. Sati's father was envious of Lord Shiva. У него были не очень хорошие отношения с отцом Сати. Ее отец завидовал Господу Шиве. So,
Srila Prabhupada explains how actually Lord Shiva was as the son-in-law of Daksha, he should offer respects to Daksha. И Шрила Прабхупада объясняет то, что Господь Шива на самом деле был зятем Дакши, и то, что он, по идее, должен был оказать ему почтение. But we should understand that whenever a person, whenever a devotee stands up and offers obeisances to someone, they're not offering obeisances to the person, they're offering the respect to the Supreme Lord who's in everyone's heart. Но мы должны понять, что когда бы преданный не выражал почтение другим, он выражает почтение сверхдуше, не самому человеку, а сверхдуше, которая пребывает в сердце каждого. And Srila Prabhupada explains that even when a disciple offers his obeisances to the spiritual master will offer the obeisances back. И Шрила Прабхупада объясняет, что это когда ученики приносят поклоны духовному учителю, духовный учитель кланяется им в ответ. Actually, they're both offering their obeisances not to the body, but to the super soul. На самом деле, и ученики, и учитель, они кланяются не телу, они выражают почтение сверхдуше. Now, in the Srimad Bhagavatam, Lord Krishna says that offering respect to the devotee of Krishna is more valuable than offering respects to him. И в Шримад Бхагаватам Господь Кришна говорит, предлагать, выражать почтение преданным Господа Кришны намного важнее, чем выражать почтение Ему самому. But when we offer respect to a Vaishnava, it means we're offering our respect to the Lord in the heart. Lord Vishnu. И когда мы выражаем почтение Вайшнавам, это означает, что мы оказываем почтение, выражаем почтение Господу в сердце, Вишну. And we're expected, whenever we meet a devotee, we should offer obeisances to them. И когда бы мы не встретили преданного, мы должны предложить ему поклоны. The body is like the temple of Lord Vishnu. Тело, представляет, это тело словно храм Господа Вишну. So Lord Shiva, he was already offering respect to the super soul in the heart. Итак, Господь Шива, он уже оказывал почтение сверхдуше в сердце. So because Lord Shiva was offering respects to the super soul, we could say he was already offering respect to Daksha. И так как Господь Шива уже выражал почтение сверхдуше, он таким образом автоматически выразил почтение Дакши. And there was no need for him to offer respect to the body. И не было необходимости для него оказывать почтение своему телу. So when we offer respects, we're not offering respect to the body, but to the super soul. Итак, когда мы выражаем почтение не телу, а сверхдуше.
So, if somebody's in meditation, meditating on the Supreme Lord, they don't need to offer obeisances to anyone. Итак, если кто-то находится в медитации на Верховного Господа, ему нет необходимости выражать почтение всем остальным и предлагать поклоны. So Lord Shiva told his wife, he said, I'm always offering obeisances to Lord Vasudeva. Итак, Господь Шива сказал своей жене, я всегда приношу свои поклоны Верховной Личности Бога, Васудеве. Lord Shiva said, I'm always in Krishna consciousness. Господь Шива сказал, я всегда нахожусь в сознании Кришны. And that the Lord is always there in my heart. Господь всегда в моем сердце. So Lord Shiva was telling his wife, you know, I don't need to offer my obeisances to your father. И Господь Шива объяснял своей жене, что для меня нет необходимости приносить поклоны твоему отцу. So Lord Shiva told his wife, he said, you should not go to see your father. Господь Шива сказал своей жене, тебе не следует встречаться со своим отцом. He said, he tells his wife, I know he gave you your body, he is your father. Он сказал, кстати, да, я знаю, что он дал тебе это тело, он твой отец. But he, Daksha, your father, and all of his followers, they're envious of me. Но Дакша, твой отец, и все его последователи испытывают злобу в отношении ко мне. And he said many unkind words to me. И он сказал много неприятных слов в мой адрес. But actually, Lord Shiva said, I am innocent. I'm not guilty of all the things he accuses me. Но на самом деле я не виноват в том, что он меня обвиняет. So Prabhupada explains, he says that for a girl, she worships her husband and she worships her father equally. Прабхупада объясняет, что для девушки она одинаково уважает своего отца и мужа. Right? When she's a young woman, she's protected by her father, and when she's married, she's protected by her husband. В юности она находится под защитой своего отца, но после свадьбы она находится под защитой своего мужа. So both the husband and the father are worshipped by the girl. Итак, оба, она обоим выражает почтение. But the father is the one who gave her the body. So the father is in some ways is more important. Но отец, как он сказал, даровал это тело, является кем-то, кто более важным.
So he gave you the body, but Lord Shiva said he may also take your body. Он сказал, что да, он дал, подарил тебе это тело, но он также может его и забрать. When you go to see your father, he may insult you. Если ты пойдешь туда, то он может тебя обидеть. He will insult you because of your association with me. И он поступит так просто потому, что ты связан со мной. So an insult from a relative is worse than death. To be insulted by someone who is your relative, it's worse than being killed. It's worse than death. Оскорбления, которые причиняют нам наши родственники, намного хуже даже, чем смерть. Так как это очень болезненно. So, Lakshya said, Lord Shiva says to Sati, if you decide to go there, if you don't follow my instructions, then the future will not be very good for you. И Господь Шива сказал Сати, если ты все-таки решишь пойти туда, слушавшись моего совета, то будущее может быть очень плохим для тебя. You are actually very respectable, but when you are insulted by your father, it will be equal to death. Если ты испытаешь оскорбление своего отца, если он тебя обидит, для тебя это будет равносильно смерти. Потому что ты привык к почету и уважению. All right. So we're going to go on now to chapter 4. Of the fourth canto. Сейчас мы рассмотрим четвертую песню, четвертую главу четвертой песни. So after Lord Shiva has spoken to Sati, then Sati was very confused. She was thinking what to do. И после того, как Господь Шива поговорил, Сати, она пребывала в нерешительности, она не знала, что ей делать. She was very anxious to see all the people at her father's house, all her relatives. Она очень хотела увидеть своих родственников в доме своего отца. But she was afraid of the warning she'd been given by her husband. Но она боялась того предупреждения, который она боялась того, что сказал, от того, о чем предупредил ее ее муж. So she was struggling with her mind. И так она ум ее пребывал в нерешительности. Она сомневалась. And she moved around the house, she moved around the room, she went from one room to another room. She began to move. She couldn't think what to do. Она не знала, что ей делать. Она ходила из стороны в сторону, из угла в угол по комнате. And she began to cry. Tears came from her eyes. И она начала плакать. И из ее глаз покатились слезы. And she looked at her husband and she looked at her husband and she was feeling so much pain. Она с болью посмотрела на своего мужа. So Sati knew that her husband was actually fair. He was actually kind. Lord Shiva is a very kind person, he's compassionate, and Sati was trying to understand why he was unkind to her. Сати знала, что на самом деле ее муж очень добрый, что он был очень добрый человек личностью, но она не могла понять, почему он так недобро поступает с ней. She couldn't go to her father's house. Она не могла пойти в дом своего отца.
So it was very difficult for her to tolerate this. И ей было сложно с этим смириться. Ей сложно было это вынести. She had tried to persuade Lord Shiva, but Lord Shiva would not give her permission. Она попыталась убедить Господа Шивы, но он не дал ей разрешения. So Sati took shelter of the final resort. The final resort was she began to cry. И тогда Сати предприняла последнюю попытку, на прибежище последнего способа. Она это и этим являлась слезы, она начала плакать. The idea is that when she begins to cry, then her husband will have to give in to her. Идея была в том, что когда стал бы плакать, то ее муж должен был бы уступить ей. And so Sati left her husband. Ну, и так Сати оставила своего мужа. So Sati was very angry and very upset, and she left her home to go to see her father. Сати была очень расстроена и разгневана, и в таком состоянии она оставила дом, ушла из дома, чтобы повидаться со своим отцом. She was a young girl and she was weak. Women are generally weaker, and she's just a young girl, and so she got bewildered by the whole situation. Она была просто молодой девушкой, и, естественно, девушки они слабее, чем мужчины, и она была сбита с толку в этой ситуации. So the husband and wife are like, you know, that at the time of marriage, the man gives half of his body to his wife, and the wife will give half of her body to her husband. Мужчина и женщина, когда они вступают в брак, они, сказать, мужчина, он отдает половину своего тела жене, а жена отдает половину своего тела мужу. So the But husband and wife are meant to be together. Таким образом, муж и жена должны быть вместе. You cannot be a husband and not have a wife. You cannot be a wife and don't have a husband. Вы не можете быть мужем без жены, и жена не может быть, как бы нельзя быть женой без мужа. So Sati was weak and she gave in to her mind. Сати была слабой женщиной, и она пошла на поводу своего ума. She, although she had a great husband, she left him to go to see her father. И хотя ее муж был великой личностью, она оставила его, чтобы повидаться с отцом. So Prabhupada says, usually this separation between husband and wife is because of the weakness of the woman. И Шрила Прабхупада говорит, что такие расставания и разлуки между мужем и женой бывают из-за случаются из-за слабости женщин. Women are meant to follow the order of their husbands. Женщина должна следовать за своим мужем. When they follow the order of their husband,
then the home is peaceful. Если она следует наставлениям или указаниям своего мужа, то в доме царит мир и покой. Sometimes there may be some misunderstanding between husband and wife. Иногда между женой и мужем возникают недопонимания. But the woman should never leave her husband. Но женщина никогда не должна оставлять своего мужа. If she does so, then that is due to the weakness of a woman. Если она так поступает, это говорит о том, что она это делает из-за своей слабости. So all of the followers of Lord Shiva, they saw Sati leaving and going to see her father. She was leaving on her own. So all of Lord Shiva's different disciples, they all followed her. И все последователи Господа Шивы увидели, как Сати покидает дом и направляется к своему отцу одна. И тогда все ученики, последователи Господа Шивы, они последовали за ней. And they went with the bull, Lord Shiva's bull, Nandi went in front, and also all the yakshas also went with them. И бык Господа Шивы, Нанди, также последовал, он был впереди этой процессии, впереди всех. И также якши тоже последовали за ним. So Sati was going very fast. She didn't want her husband to stop her. И Сати шла очень быстро, она не хотела, чтобы муж пытался ее остановить. But all of the followers, all the disciples of Lord Shiva, they all followed her. Но за ней последовали все ученики и последователи Господа Шивы. Sati was thinking she was going alone, but then she saw they were all following her. А Сати думала, что она одна идет, но затем она увидела, что они за ней следуют, сопровождают ее. Because they're followers of Lord Shiva, so they're ready to do anything for Lord Shiva. И так как они являлись последователями Господа Шивы, они готовы были сделать для него все. So they're all following Sati. They want to protect her. They know she's very dear to Lord Shiva. И все они последовали за Сати, чтобы защитить ее. Они знали, что она очень дорога Господу Шиве. And so they put Sati on the bull. They sat her on the back of the bull. Они посадили Сати на спину быка. And they gave Sati a bird, which was her pet. She has a pet bird, which always sits on her shoulder. И дали ей ее птичку, так сказать, питомца, которую она всегда носила на своем плече. And they gave her all different paraphernalia. They gave her a mirror and a lotus flower. Они дали ей ее вещи: зеркало, цветок лотоса. And they gave her a nice canopy to cover her, to hide her from all the other men, you know, because she's a young. Они также накрыли ее таким балдахином, чтобы скрыть ее от глаз других мужчин. So there was a whole, there were thousands of followers of Lord Shiva all going with her, and they were singing and playing drums and blowing conch shells. So it was a big parade. They were all going with Sati in procession. Итак, тысячи последователей Шивы сопровождали ее, и они пели, играли в барабаны, дули в раковины. Все, таким пышным, такой пышной процессией они последовали. But then when Sati came to her father's house, and she came in, she saw them doing the sacrifice, and everybody was chanting the Vedic mantras.
Когда Сати шла в дом своего отца, она увидела, что все повторяли ведические мантры. And there were many great sages and brahmanas and demigods. They were all there. И все великие мудрецы, браманы, полубоги, все были там. And they had also the different animals which they were going to sacrifice. И также там было много животных, предназначавшихся для жертвоприношения. So all the different paraphernalia was there for the sacrifice. И различные атрибуты, которые были предназначены для жертвоприношения. So Sati came there with all of her followers. And И Сати... И Сати зашла туда со всеми своими последователями. But all the people there, they were afraid of Daksha. So none of them received Sati well. Но так как все присутствующие там боялись Дакши и страха перед ним, никто не выразил Сати должного почтения. The only person who welcomed her was her mother and some sisters. Единственное, кто приветствовал ее, это была ее мать и некоторые сестры. So the mother and sisters, they welcomed her nicely and they talked together and they were happy together. И ее мать и сестры, они радостно встретили ее, разговаривали с ней, были счастливы вместе. So she got received by her mother and sisters. But when they spoke to her, Sati didn't reply to them. Итак, ее встретили мама и сестры, они ласково заговорили с ней, но она им не ответила. And even they offered her a seat, but she wouldn't accept a seat. She wouldn't accept anything they offered to her. И они предложили ей подарки, но она их отвергла. Она отвергла все, что они ей предложили. They wanted to give her presents, but she wouldn't accept them. Они предложили ей место, но от него она тоже отказалась. Предложили подарки, и тоже их не приняла. She would not accept anything because her father did not talk to her and he didn't welcome her. Она отказалась от всего предложенного ими, потому что ее отец не приветствовал ее, не разговаривал с ней. He just ignored her. He didn't give her any attention. Он просто проигнорировал ее, не обратил на нее никакого внимания. So Daksha was so cold-hearted, he gave up all of his affection for his daughter. И Дакша был настолько бесчувственным, что он отказался от всей этой привязанности, от всей привязанности к дочери. And Sati could see that when they were doing the sacrifice, there was no place for her husband. They didn't offer anything for Lord Shiva. Но Сати увидела, что во время этого жертвоприношения не было места для его мужа, для ее мужа. Не было места для родины. So Sati saw how Daksha he had not invited Lord Shiva. And not only didn't he invite Lord Shiva, when Sati came there, he didn't receive her at all. He didn't welcome her. Итак, Сати увидела, что он не пригласил Господа Шивы, что Дакша, ее отец, не пригласил Господа Шивы, что не только не пригласил Господа Шивы, но и когда она пришла, он не обратил на нее никакого внимания, не поприветствовал ее. So she became very angry. Это ее очень разгневало. And she looked at her father with so much anger.
like she was going to burn him with just with her vision from her eyes. И она была настолько зла и разгневана, что она посмотрела так на своего отца, словно хотела испепелить его взглядом. So Sati was not sorry for her. She was not sorry for herself. She was ready to come to her father's house without being invited. Сати не расстроилась из-за того, что ей не оказали должного приема. Она была готова прийти к своему отцу, в принципе, что он ее не поприветствовал, это не так и расстроило. But Sati was very upset to see that her husband was not being respected. Ее расстроило то, что она увидела, что ее мужу не оказывают должного уважения. So among the demigods, Lord Shiva is very, very important. He has to be respected. Итак, среди полубогов Господь Шива является очень-очень важным, и ему должны оказывать почтение. So Sati was not really anxious just to see her mother and her sisters. They were not very important. She was more concerned about her husband. Кстати, не очень волновало ее родственники, мама и сестра, что они ее встретили. Ее больше волновал ее муж. So when she saw how they were not giving any respect for her husband, she became very angry. Когда она увидела, насколько они проявляют неуважение к ее мужу, это ее очень разозлило. So the followers of Lord Shiva, they were ready to kill Daksha. И последователи Господа Шивы были готовы убить Дакшу. But Sati stopped them. She wouldn't let them do any harm to her father. Но Сати остановила их. Она не позволила им причинить вред своему отцу. But still she was very angry and she was very sad that they had insulted her husband so badly. И все-таки она была очень разгневана и опечалена тем, что они так настолько плохо относились к ее мужу. So she began, Sati began to speak about how the process of sacrifice, how people are doing yajna just for material benefit, that it's not spiritual. И тогда Сати стала говорить о том, что апостасия жертвоприношения, о том, что люди совершают жертвоприношение для материальной выгоды, что это не является духовным. And she saw also that the people were very proud to do these yajnas, to take, they were thinking, you know, that they're doing such a good thing by performing the yajna. They just become proud. But the yajna was just a lot of trouble, unnecessarily. И она сказала, что люди очень гордятся тем, что совершают такие жертвоприношения, думая, что они приносят тем самым великое благо. Но на самом деле они просто начинают гордиться, что приводит к различным проблемам. So we should understand sacrifices, yajnas are meant to satisfy Lord Vishnu.
И мы должны понять, что жертвоприношения, яги проводятся для удовлетворения Господа Вишну. Everything belongs to him. It's meant for his enjoyment. Все принадлежит ему и предназначено для его удовольствия. But people, stupid people, they will offer sacrifices to get some material benefit. Но глупые люди проводят жертвоприношения для того, чтобы получить материальный выгоду. And people like Daksha and his followers, they were doing sacrifice just to get some material benefit, just for their sense gratification. И такие люди, как Дакша и его последователи, осуществляли жертвоприношения для того, чтобы получить материальную выгоду для удовлетворения своих чувств. So these sacrifices, which are done for sense gratification, then there's no real benefit from them. И такие жертвоприношения, которые проводятся для удовлетворения собственных чувств, не приносят настоящего блага. The real purpose of the yoga is to develop our attraction for Vishnu. И истинная цель яги – это развить привязанность к Вишну. And if we develop an attraction for Vishnu, we should also develop love and respect for Krishna and Vishnu's devotees. И если мы разовьем привязанность к Вишну, то естественным образом привязанность и уважение к Вопрезным разовьется в нас. Among all the devotees of Vishnu, Lord Shiva is the best. Среди множества преданных Господа Вишну, Шива самый лучший. In the Srimad Bhagavatam it says, Vaishnavam yata Shambhu. That Lord Shambhu, Lord meaning Lord Shiva, he is the best among all the devotees. И в Шримад Бхагаватам говорится, что Господь Шива, Шамбу, является лучшим среди преданных. So when Sati saw that her father was doing a yajna, but he had no respect for Lord Shiva, then she was very angry. И когда Сати увидела, что ее отец Дакша проводит яги, но не оказывает никакого почтения Господу Шиве, она была очень рассержена. So we should understand it's proper to get angry when people do something, when they disrespect a Vaishnava, then it's an offense. И мы следует понять, что когда люди оказывают проявляют неуважение, выказывают неуважение по отношению к вайшнавам, это является оскорблением. И проявляют в этом случае гнев, это нормально. Lord Shiva got very Lord Chaitanya got very angry when two drunkards, when they attacked Lord Nityananda and hit him, then Lord Chaitanya got very angry. He was ready to come and kill them. И Господь Чайтанья был очень разгневан на двух пьяниц, которые попытались причинить вред Господу Нитинанде. Господь Чайтанья был настолько разъярен, что он был готов прийти и убить их. Lord Chaitanya was ready to kill those two drunkards, Jagai and Madhai. Господь Чайтанья был готов убить этих пьяниц двух, Джагая и Мадхая.
So a devotee should be angry also when we hear Lord Vishnu or the Vaishnavas blasphemed. И преданные также должны гневаться, если они слышат, что Господа Вишну и преданных оскорбляют. At that time we should not tolerate. В тот момент мы не должны потерпеть. So when Sati got angry towards her father, it was not wrong. И в том, что Сати разгневалась на своего отца, не было ничего плохого. Sati knew that her father was trying to insult the Vaishnavas. Сати понимала, знала, что ее отец пытается оскорбить Вайшнава. So Sati said that Lord Shiva is the best of all living entities. Nobody is equal to him. И Сати сказала, что Господь Шива является лучшим из живых существ. Никто не равен ему. Nobody is very dear to him, and no one is his enemy. Он никому не проявляет особой благосклонности, никого не считает своим врагом. So Sati said to her father that only you could be envious of such a great devotee. И Сати сказала своему отцу, что только ты враждебно настроен по отношению к нему, к этому великому преданному. So Lord Shiva, he is an incarnation of Krishna. So he has almost the same qualities as Krishna. Господь Шива является воплощением Господа Кришны. Он обладает теми же качествами, что и Господь Кришна. Right? Lord Shiva is just like in Bhagavad Gita, Krishna says, I am being no one, I'm equal to everyone. So that also applies to Lord Shiva. Как в Бхагавад-гите Господь Кришна говорит, я одинаково отношусь ко всем живым существам. То же самое можно сказать Господи Шиве. So Sati accused her father that only you could be envious of Lord Shiva. Only you could be his enemy. И Сати сказал своему отцу, только ты испытываешь злобу. Неприязнь Господа Шиве, только ты можешь быть его врагом. There were other people present, great sages and brahmanas, but they were not envious of Lord Shiva. Другие присутствующие там мудрецы, брахманы, они не испытывали Шиве такой злобы. But they were dependent on Daksha. Они зависели от Дакши. Because Daksha was the chief among all the Prajapatis. He was the leader. So Daksha was supposed to be twice born. He's supposed to be a Brahmana. That you're finding, but Sati said you're finding fault with Lord Shiva. И как Дакша дважды рожденный, он по идее должен был вести себя как браман. А ты ожидала, что он будет вести себя как браман, но Сати сказала, что ты придираешься к Господу Шиве, ты пытаешься найти в нем недостатки. Sati said, actually, you find fault. You can find fault in everyone. You never see your own faults. You only find fault in others. Если ты сказала ему, ты своих недостатков не видишь, но ты ищешь и находишь недостатки других. But Lord Shiva is such a great personality. He doesn't find any fault with other people. Господь Шива такая великая личность. Он не ищет недостатки других.
And if anybody has just a little good quality, then Lord Shiva magnifies it. He makes it very good. Если он находит какое-то самое маленькое достоинство в человеке, он превозносит его. But Sati said, you find fault. Although Lord Shiva is such a great personality, you just find fault with him. Сати сказал, ну и хотя Господь Шива является такой великой личностью, ты ищешь в нем недостатки. So Daksha was actually, he was not an ordinary man. He was a very special, a big man. Дакша на самом деле был необычным человеком, особенным, значимым, который занимал особое положение. He had studied the Vedas. Он изучал Веды. So he was supposed to know the philosophy. Считается, что подразумевается, что он должен знать философию. And Sati had given nice example about Lord Shiva. She compares him just like a bee, always taking the good thing, takes the honey from the flower. И Сати приводит очень хороший пример. Она сравнивает Господа Шиву с пчелой, которая всегда пытается найти мед. And the bee will take the honey from the flower. It won't complain about all the thorns which are on the flower. It will just come and take the honey. Oh, it only sees the good. Пчела, она видит только хорошее. Она не обращает внимания на шипы цветка, а просто летит на мед. So an ordinary person, he will only see bad qualities in others, and he'll see only good in himself. Видит недостатки в других, и в себе видит только хорошее. But Lord Shiva, he sees only good qualities. He doesn't see their faults in people. Но Господь Шива видит только хорошие качества. Он не обращает внимания на недостатки других людей. So one of the names of Lord Shiva is Asutosh, which means he's very easily pleased. И одно из имен Господа Шивы является Ашутоша, что означает «тот, кого легко удовлетворить». So, Lord Shiva, he's like that. He's a devotee just can offer something insignificant, but Lord Shiva can appreciate it. Lord Shiva can be pleased by just even a slight offering, a meager offering, something which is not very valuable. But if it's offered, Lord Shiva can be he can be pleased by it. Господь Шива, это означает, что Господь Шива может быть удовлетворен даже самым ничтожным каким-то незначительным подношением. And one time even Lord Shiva, he was approached by one of his devotees. The devotee asked him for the benediction that if I touch someone's head, their head will fall off. Произошел такой случай, что однажды преданный Господа Шива пытался удовлетворил его и попросил благословения
такое, что если дотронуться до чьей-то головы, то она сразу же отпадет. So Lord Shiva, he gave that. He thought this person's a devotee. He thought he must want this benediction. He must want to kill his enemy. So Lord Shiva thought he should let him. He should give that benediction to his devotee. И Господь Шива подумал, но он мой преданный, наверное, нужно это благословение для того, чтобы победить своих врагов. Тогда он ему дал это. So Lord Shiva didn't care that the man wanted the benediction to kill somebody. He just thought, he's worshipping me, he wants to get some benediction, I should give him, I should satisfy his desire. И Господь Шива не думал, что этот человек хочет этим благословением убить кого-то. Он просто подумал, что это мой преданный, и он пытается меня удовлетворить и просит это благословение. Я должен ему его дать. The Lord Shiva is so kind and compassionate like that. But Daksha, the father of Sati, he's just the opposite. Да, Господь Шива очень добр по отношению к своим преданным, но да, по отношению к другим. Но Дакша, он не был удовлетворен. But although Lord Shiva had so good, Daksha finds fault with him and complains about him. И несмотря на то, что Господь Шива был, его поведение было идеальным, Дакша умудрился найти недостатки. Actually, Lord Shiva has good qualities, but Daksha just finds fault and complains about them and says they're bad qualities. На самом деле, Господь Шива обладает только одними достоинствами, но Дакша умудрился найти какие-то недостатки. Он просто придирался к нему. So Sati said to her father, you've become the lowest of people because you're criticizing such a great devotee. Сати сказал своему отцу, ты самый низший из людей, потому что а ты так плохо относишься к такому великому преданному. All right, so we're going to stop here now. Хорошо, на этом мы остановимся. We'll ask if there are any questions. И спросим у преданных, есть ли вопросы. Are there questions, Maharaj? Вачшачи, ваша рука мне первая. Нет, там Раджарани Матаджи была первая. Ага, ну мне так отобразилось, значит, Матаджи Раджарани, задавайте, пожалуйста, вопрос. Микрофон в Раджарани Матаджи. Ага, Хари Кришна, Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные. Примите поклоны, пожалуйста, смиренные. Хотела, знаете, спросить про Дакша. Он получается... Ой, то есть про Сати. Она слушалась мужа, а он для нее был как гуру. И в итоге все получилось хорошо. Дакша получил свои уроки, другие увидели, где живет Шива, в каких чертогах хороших. А если мы слушаемся гуру или мужа, у нас по итогу что выйдет? Спасибо большое. Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, and devotees, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. The question is about Sati. Sati didn't listen to her husband. She didn't follow his advice. And in the end, everything resulted in good because Daksha had his lessons. He studied a lesson from this situation and other people saw the Lord Shiva abode. But if we do not follow the instructions of our guru or our husband, maybe, what is going to happen then in our case?
Well, it depends what your husband asks you to do. Например, если говорить о муже, это зависит от того, что он вам говорит делать. Is your husband, is he in Krishna consciousness? Находится ли ваш муж в сознании Кришны? Sati's husband, remember, he's a great devotee. Помните, что муж Сати — это великий преданный. But still, generally, even if your husband's not a devotee, if you have, you know, husband and wife, Prabhupada explained, they're half the body. Husband is half the body and the wife is half the body. They have to cooperate together. Но даже если ваш муж не преданный, мы Прабхупада объясняем, что муж и жена, они обменялись, так сказать, половинами тела. Они должны сотрудничать вместе. When they don't cooperate together, then that's why you get divorced. You know, they argue and they fight and they end up divorcing, and that breaks up the family. That's not good. Если мы не сотрудничаем, то мы начинаем ссориться, ругаться, и за этим следует развод. Это не очень хорошо. Семьи разрушаются. We want to see family people in family life, they should live together peacefully. They shouldn't be fighting and arguing like cat and dog all day. Мы хотим видеть, чтобы люди и семьи, они жили в мире и согласии. Они ругались, не цапались, как кошки с собакой целый день. So wife should be submissive to the husband, cooperate. Да, жена должна быть покорна мужу, сотрудничать с ним. Then that makes life very easy. Это облегчает жизнь. Of course, if the husband's not a devotee, if the husband wants the wife to do something which is not Krishna conscious, then that's a problem. Конечно, если муж не является преданным и заставляет действовать жену не в сознании Кришны, это является проблемой. So somehow they have to learn to live together, cooperate nicely. Каким-то образом им нужно научиться жить вместе и сотрудничать хорошо. Yes. Thank you very much, Hare Krishna. Next question, Maharaj. Yes. Ваш вопрос. Хари Кришна, мой вопрос, вот, как продолжение вопроса в Раджарани, вот это же получился. Вот с одной стороны, Сати приводится нам как пример непослушания ее мужу, что привело вот к плохим последствиям, то есть она оставила тело. А с другой стороны, вот как Раджарани Матаджи сказала, это был план Господа, то есть Дакша получил свое наказание, а Сати затем воплотилась как Парвати. И если мы скажем, что если мы скажем кому-то, что вот не следует себя вести так, как Сати себя вела, то есть нужно слушаться мужа и так далее, то нам могут возразить, что, может быть, когда проявляется такое непослушание, это план Господа. И вот есть похожий пример в Шримад Бхагаватам с Дити и Кашьяпой. То есть Дити тоже не послушалась своего мужа, в результате там родились два демона. И вот в таких ситуациях получается, где выбор преданного, а где воля Господа? И можем ли мы действовать по-другому в таких случаях? Или же это все уже как бы предопределено?
Харе Кришна, Дия Гуру Махарадж, Дия Девоти, список моих хамбала бизнесов, у горы еще Шрила Прабхупада. Гуру Махарадж, my question is continuous with Раджарани Матаджи question. On the other hand, Сати is cited as an example of disobedience to your husband, which led to bad consequences. And on the other hand, as Vrajarani Mataji said, it was the Lord's plan. Daksha was punished and Sati then incarnated as a Parvati. And if we see that we should not behave like Sati, we should obey our husband and so on, it may be argued that if someone else also shows such disobedience, it may be the Lord's plan. And in such a situation, where is the choice of devotee and where is the Lord's will? And we have another example in the Srimad Bhagavatam with Diti and Kashyapa. Diti also was such a behavior. So could they have done anything differently, Sati and Diti? Or they had no choice because it was Lord's plan. Well, Lord's plan. You say Lord's plan. You could also say misuse of their independence. Вы говорите, да, о плане Господа. План Господа, и также можем назвать это неправильным использованием своей независимости, своей свободы. Everything which happens, you can say, oh, it's the Lord's plan. Мы можем все рассматривать, все произошедшее рассматривать как план Господа. But we can also understand that it's our own misdoing, that we didn't do things the proper way. Но, с другой стороны, мы также понимаем, что это наши проступки, что мы вели себя недолжным образом. Diti went against their religious principles. Her husband, because she was overwhelmed by lust. And it was not only Diti's fault, her husband was also weak. The husband should have resisted, but he could not. Мы видим, что Дити пошла в разрез, поступила в разрез с религиозными принципами, но так как ее переполняло вожделение. Но это не только ее вина, это также вина ее мужа, потому что он был слаб, он должен был стоять. The husband was controlled. He wasn't able to control his senses, and he couldn't restrain his wife. Муж не смог устоять перед своей женой, он не смог сконтролировать свои чувства. So you can say, well, it's the Lord's plan. Yes, the plan of the Lord that demons should take birth. Да, мы можем сказать, что это план Господа, что по плану Господа должны были родиться демоны. But demons taking birth, they bring a lot of trouble into the planet. There's so much disturbance created because of demons. Но когда демоны приходят на Земле, сразу возникает очень много беспокойства. Они приносят беспокойство и проблемы. Anyway, you can say, well, it's a plan of the Lord. Yeah, the plan of the Lord. The Lord wants these demons to take birth. Как бы то ни было, вы можете сказать, что это план Господа, который заключался в том, чтобы демоны родились.
However, in Sati's case, it wasn't necessary that she had to give up her body. Но в случае с Сати оставление ее тела вовсе не являлось необходимостью. But anyway, when she did, you know, she was somehow she was able to come back again, to take birth again and again become the wife of Lord Shiva. Как бы то ни было, она смогла воплотиться снова и стать женой Господа Шивы. She just didn't want to be connected with Daksha. She gave up that connection with her father. Она просто хотела оставить это тело, которое было связано с ее отцом Дакшей. She doesn't want him for a father. Она не хотела, чтобы он был ее отцом. So she came back again, took another father, a different father. Поэтому она воплотилась уже, она воплотилась снова уже от другого отца. Hi. Отвечает на ваш вопрос, Маджи Вачич. Oh, yes, thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Спасибо большое. Hare Krishna. А кто следующий? Yeah. У меня Маджи Анастасия. Да, вроде бы я. Hare Krishna. Hare Krishna, Кирти Даматаджи. Hare Krishna, дорогие преданные. Hare Krishna, Гуру Махарадж. Примите, пожалуйста, мои смиренные поклоны. Все слава Шрили Прабхупаде. А вот можно, как нам лучше развивать себе качество вот, пчелы, чтобы видеть хорошее в людях? Как это можно сделать лучше? Hare Krishna. Hare Krishna, Гуру Махарадж. Devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Шрили Прабхупаде. How can we develop the quality of a bee in ourselves? What should we do to make it better, to see good features in other people? How can we develop this? Well, the good thing to do is to look at our own self and see our own faults. Но лучше, что можно сделать, это наблюдать за собой и видеть свои недостатки. And think how to be a better devotee. И думать о том, как стать лучшим преданным. Yeah. Don't be so much. Of course, it's also nice if you can see good in others. Certainly, you don't want to see faults, but it's not necessary to see good. But be polite. Follow the etiquette. Offer obeisances to the devotees. Конечно, это хорошо, когда мы видим что-то хорошее других. Тем более мы не хотим, чтобы мы искали недостатки в других. Но даже видеть хорошее в этом нет необходимости. Можно просто быть вежливым, следовать этикету, предлагать поклоны. Не обязательно выискивать что-то хорошее. Да, хорошо, понятно. Тогда спасибо большое. Спасибо, Гуру Махарадж. Хари Кришна. Thank you very much, Гуру Махарадж. I got it. Next question, Махарадж. Маджи Вриндаван Лила. Хари Кришна, Гуру Дев. Дорогие преданные, примите поклоны, пожалуйста, все слава Шрили Прабхупаде. У меня вопрос такой. Вы рассказывали в лекции вот, о том, что Господь в сердце каждого живого существа, в то же время в нашем сердце. И вот сейчас очень много лекций дают старшие преданные. И вчера мы читали в книге «Обретение милости» читания Чандра Прабху о заботе о теле, об этом инструменте. Ну, то есть, ну, я вижу, что я пренебрегаю этой вот заботой о теле, по крайней мере.
я хотела спросить про просад. Ну вот если я готовлю, например, просад, но вкушаю его, то есть несколько дней, то есть не свежий делаю, не ежедневно, хотя божествам предлагают ежедневно. И то есть Господь в сердце моем не употребляет как бы просад свежий. Это не развивает бхакти? Ну, то есть, и правильно ли я вот так думаю, что если я употребляю, ну, пренебрегаю какими-то там вещами, что просад могу не свежий есть, и Господь как-то оскорбительно в этом направлении? Потому что если иметь божества дома, то им каждый день надо предлагать, ну, то есть свежее. А тут или это не так развивается? Харе Кришна. А можно уточнить, Маджира Давана Лила? Вы сказали, что вы употребляете не свежий просад, хотя божествам вы предлагаете каждый день свежий, да? Или нет? Нет, у меня нет божеств. Я имею в виду божества, я имела привела пример, как божествам предлагают каждый день, а я своему Господу в душе, ну, в сердце предлагаю, ну, не каждый день. Окей. Хари Кришна, Гуру Махарадж, and devotees accept my humble obeisances. In your lecture, you told that the Lord is in our heart and in the hearts of all living entities. And with the senior devotees, especially yesterday, we read in the book about the care of our body as an instrument for the service. And the question is that I cook and offer to the Lord, but I don't eat fresh prasadam every day. For example, I cook some, I eat prasad, but during several days. It's not fresh, how shall I say it? Does it mean that I do something wrong? For example, in the temple, the deities are offered every day, naivedya, but I'm not offering naivedya or something fresh food to the Lord in my heart. Does it prevent of developing our bhakti, such behavior? Yes. Yes, it can do. What? Guru Maharaj, could you repeat, please? I said, yes, it definitely can affect your bhakti. Да, это определенным образом повлияет на ваши бхакти. You have to make some kind of offering. You have to what? Have to make some kind of offering. So you can offer something, dry fruit, or some nuts, or something. Вы должны что-то предлагать, какие-то, может быть, сухофрукты или фрукты. В любом случае. So some offering has to be made. Какое-то подношение должно быть сделано. Хари Кришна, это и в том случае, если, например, я постюсь вообще полностью. То есть это тоже, да? Надо все равно предлагать что-то. Does it mean that in the case of full fasting, I also should make some offering? In the what? When I've in full dry fast. Yes. Should I make some offerings in this case also? Yeah. Ну да. Спасибо, Гурдев. Харе Кришна. Харе Кришна, thank you very much. Следующий. Next question, Махарадж. Okay. Александр Прабу.
Хари Кришна, ваше святейшество, дорогие преданные, пожалуйста, примите поклоны. Скажите, пожалуйста, положение Господа Шивы относительно Шакти Авеша Аватар, такие как Ясадева, Парашурама, можно сказать? Хари Кришна, Махарадж, please accept my humble obeisances. Could you please explain the position of Lord Shiva to such Shakti Vesha Avatar as Vyasadeva and Parashurama? Well, Lord Shiva is Guna Avatar. Господь Шива — это Гуна Аватара. He's in charge of the mode of ignorance. Он повелевает Гуна невежества. And he's directly in touch with the super soul. И он напрямую связан с сверхдушой. He's always meditating on Lord Sankarshan. Он постоянно медитирует на Господа Санкаршан. He's in charge of the false ego. Он повелевает ложным эго. To overcome false ego, we have to take shelter of Lord Shiva. Чтобы преодолеть ложное эго, мы должны принять прибежище у Господа Шивы. So he is one of the gods of the material world, along with Lord Brahma and Lord Vishnu. Lord Shiva is also God in here in the material world. И он является одним из богов этого материального мира, наряду с Господом Брахмой и Вишну. His relationship with Vishnu is like milk and yogurt. Его отношение по поводу Господа Вишну и положение можно сравнить с молоком и йогуртом. Srila Vyasadeva and Parasurama, as you say, they are Shaktivesha avatars. They are jivas. They are jiva souls who are empowered with the energy to perform particular tasks. Как вы уже сказали, Вьясадева и Парашурама — это Шакти-Веши аватары, являются Шакти-Веши аватаром. Это дживы, наделенные определенными полномочиями, чтобы выполнить определенную миссию. But they're not equal to Lord Shiva. Они не равны Господу Шиве. Lord Shiva is not an ordinary jiva. Господь Шива — это незаурядная личность. Не просто джива. Отвечает на ваш вопрос, Александр? А вот вы сказали, что преодолеть ложное эго нужно поклоняться Господу Шиве. А у нас же в практике нигде я не слышал, что Прабхупада говорил, что нужно поклоняться Господу Шиве. Махарадж сказал не поклоняться, а принять прибежище. Принять прибежище? Ну да. Ну, помню. Как-то этот вопрос можно проговорить? Ну, тогда говорите о Прабхупаде. Ну, я нигде не слышал, чтобы Прабхупада говорил, что нужно поклоняться Господу Шиве. Все-таки хотите точно поклоняться. You have told that to overcome our false ego, we should take a shelter at Lord Shiva's lotus feet. But I haven't heard that Srila Prabhupada says somewhere that we should worship Lord Shiva. Can you explain this? Well, just like we worship Prabhupada, you can also offer respect to Lord Shiva. Так же, как мы поклоняемся Шиве Прабхупаде, выражаем ему почтение, также можем выражать почтение Господу Шиве. Sanatana Goswami was a great devotee of Lord Shiva. Sanatana Goswami был великим преданным Господу Шиве.
So we and sometimes we observe Shivratri. Shivratri is the main festival for the followers of Lord Shiva. So sometimes we will observe Shivratri. It's not compulsory, but sometimes we observe it. Иногда мы, например, соблюдаем Шиваратри. Это праздник, который отмечают последователи Господа Шивы. Это не обязательно делать, но иногда мы празднуем его. Yeah. Отвечает на ваш вопрос, Александр. То есть можно так же, как получается, как Прабхупаде, выражать почтение и Господу Шиве, а поклоняемся мы только Господу Вишну или Кришне. Is that I understood correctly? As we can worship and offer our respect to Lord Shiva as we do it towards Srila Prabhupada, but we worshiping only Vishnu and Krishna. We're worshiping only who? Vishnu, Krishna. Well, yeah, we worship Tulsi. We worship the Acharya, founder Acharya, Srila Prabhupada. We don't just only worship Krishna and Vishnu. We also worship. Но мы не только поклоняемся Вишну и Кришне, мы поклоняемся также Тулси и Ачарья-основателю Шри Прабхупаде. Nanda Maharaj also worshipped Shiva. He observed Shivratri. Nanda Maharaj поклонялся Господу Шиве, и он соблюдал Шиваратри. If you go to Mayapur, in Mayapur, at a place called Rajpur, where the Jagannath Temple is, there's a Jagannath, big Jagannath Temple, ISKCON Temple of Lord Jagannath. And at that place, they have also a Shiva Linga. And they worship also, they have a big program on Shivratri. Если вы поедете в Майпур, там есть Раджапур, такое место, где находится большой исконовский храм Господа Джаганатхи, там есть Шивалинга. И во время Шиваратри, в общем, там празднуют. And the devotees all come. Many devotees come and they will bring milk and they will obey the Shivalinga. Многие преданные приходят, приносят молоко и омывают Шивалингом. So many devotees, many Vaishnavas, they will all come. Because Lord Shiva also is a Vaishnava. Много преданных приходит, потому что Господь Шива, он также является вайшнавом. Lord Shiva is the best of the Vaishnavas. Господь Шива является лучшим из вайшнавов. So we like to get the blessings, get the mercy of Lord Shiva. Мы бы хотели получить благословение, милость Господа Шивы. So we observe that Shivratri. Поэтому мы отмечаем Шиваратри. Okay. Отвечает на ваш вопрос, Александр. Next question, Махарадж. Yeah. Хладини Матаджи. Ваш вопрос. Хари Кришна, Гуру Махарадж, преданный. Я хотела уточнить по вопросу Матаджи Вриндаван Лилы. Она спрашивала про несвежий просад. Я просто знаю, что все возвышенные преданные вкушают только свежее приготовленное, а вот те, кто, допустим, работает, у нас нет возможности, ну, преданных, которые работают, нет возможности готовить каждый день все свежее и свежее вкушать, то есть получается, что едим просад тот, который там в холодильнике 2-3 дня. Вот это вот плохо для нашего организма,
для инструмента, который должен служить Кришне. Вот я хотела, ну, повторить вот этот вопрос, в общем. Mataji Hladini wants to clarify one thing concerning the question of Vrindavan Lila Mataji. She asked the question about the two or three days prasadam, non-fresh prasad. Because we know that senior devotees, elevated devotees, they worship only, honor only fresh prasadam. But as working people, we don't have an opportunity to cook every day. And so we have to eat the prasadam, which is two or three days, for example. Is it bad for our body as an instrument of worship? Is it bad for the body? For the body as an instrument, as we consider the body as an instrument in worshiping Krishna, in our devotional service, for is it bad thing? Yes. Ну да. Definitely not good. Конечно, это нехорошо. Yeah, I mean, we don't like to waste prasada. At the same time, it's better you eat fresh food. Я имею в виду, что, конечно, мы не хотим выбрасывать просад, но в то же время нам нужно есть свежую пищу. Свежий просад. Okay, any other question? Yes, we have one more question from Madhivati Shachi. Madhivati Shachi, это же новый вопрос, да, у вас рука висит? Ага, новый. А я еще хотела спросить, а если нет возможности готовить каждый день? Guru Maharaj, if a devotee has not opportunity to cook every day, for example, he is working from the morning to the evening late. What to do? What is that? If devotee is working the whole day from the morning till the evening and he has not opportunity to cook every day. For example, when I worked, I cooked some dishes for 2-3 days, but I offered to deities some nuts or fruits. So I said that. I said you can offer nuts, you offer something to the deity. Mm-hmm. Yes. Да, я сказала, что вы, если вы работаете с утра до вечера, и мне как-то готовить, то все равно божествам вы что-то предлагаете, какие-то фрукты, либо орехи. Так. Да, ну, получается, для себя-то мы оставляем просад, вот как Владимир тогда спрашивала. But we keep просадом for ourselves for some days, not we are... we have not opportunity to cook every day, for example. Well, it's not very good way to do it, but if you have to do it, you can do it. I mean, it's not very ideal to eat food which is, you know, that's mode of ignorance. You know, food which is left over for so many. In the Bhagavad Gita, Krishna says we should take, shouldn't be more than like 3 or 4 hours. Я сказала, что это не очень хорошо, не идеал, конечно, нам так не вкушать пищу, которая уже несколько дней. Кришна говорит в Бхагавад-гите, что пища уже приготовлена 3 часа до этого, да, до этого она уже является в невежестве. But then it said, if it's prasadam, prasadam is transcendental. It can never go bad. Но затем он говорит, что если это просад, просад трансцендентный, он не портится. Mm-hmm.
Okay, Guru Maharaj, and I have one question also about the position of Lord Shiva. Sometimes it is said that Lord Shiva is equal to the Supreme Lord, but we know in the Brahma Samhita it is said that Shiva and Krishna is like yogurt and milk. So in what sense then is Shiva equal to the Lord? У меня вопрос еще о положении Господа Шивы. Иногда говорится, что он равен Верховному Господу, но с другой стороны мы знаем, что Шива и Кришна – это как йогурт и молоко, как говорится в этой шлоке из Брахмасамхиты. Тогда в каком смысле получается Шива равен Господу? Well, Lord Shiva has qualities like the Lord. Господь Шива обладает теми же качествами, что и Господь. Right. He has 50 out of 64 qualities. Он обладает 50 качествами из 64. No, he has maybe 55 out of 64 qualities. Нет, наверное, даже 55 качеств из 64. So he has many wonderful qualities. We've been speaking about his wonderful qualities this morning. How he's if he sees a little good in someone, he magnifies it. He makes it big. Он обладает многими замечательными качествами. И об одном из них мы говорили сегодня утром. Это качество, когда он может увидеть даже незначительные какие-то достоинства и прославить их. So Lord Shiva is equal to everyone, like the Lord. In Bhagavad Gita, Krishna said he envies no one, he's equal to everyone. So Lord Shiva's like that also. И в Бхагавад-гите говорится, что Господь равно относится ко всем и не испытывает ненависти и вражды по отношению к кому-либо. И в этом смысле Господь Шива равен Господу. Он действует так же. And he takes on the work of the destruction, the time of annihilation that's performed by Lord Shiva. И во время разрушения, то есть разрушает разрушением. But also at the time of creation, Lord Shiva carries the Lord's, he carries the glance of the Lord, and he impregnates all the living entities into the material nature. И во время создания вселенной Господь Шива переносит взгляд Господа, который оплодотворяет всю материальную природу. So Lord Shiva's active in the creation. He's active in the maintenance. Sometimes there's some demons, and Lord Shiva will be asked to kill the demon. Это Господь Шива принимает активное участие в создании вселенной и в поддержании. Иногда его просят расправиться с каким-нибудь демоном. And of course, he's most active at the time of annihilation. Самое активное участие он принимает в разрушении этого. Okay. Отвечать на ваш вопрос. Yes, thank you very much, Guru Maharaj. It's very clear now. Thank you very much. Я смотрю, нет вопросов больше. А сейчас минутку в чате. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna, it seems that there are no questions anymore. Okay, so we'll finish here. Now if I... You want me to meet with Ladini, is it? Are you going to translate? Adriharna Prabhu is going to translate. Okay, so right now, Матри Хладини, мы сможем сейчас? Вот вы Даршан просили. Да. Матри Хладини. On Zoom. А нормально будет, если Адриханна Прабу будет переводить? Да. Или мне переводить? Okay, so we'll close it and then we'll come back in. Mm-hmm. Хорошо. Тогда мы сейчас выходим из конференции и снова зайдем через какое-то время. Mm-hmm. Is using this link, right, Maharaj? Можно попросить сестры. Так, Хари Кришна, дорогие преданные, спасибо большое. Сейчас, да, заходить снова.
Да, по этой же доходите. Ага. Сейчас я сейчас завершу конференцию, вы тогда мы все отключимся, а вы потом просто еще раз зайдете. Ага. Поняла. Окей. А мы сможем зайти, да? Ну да, тут свободный вход, да, нет этого этой самой прихожей ожидания. Коридор разделения нету. Да, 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 да. Сразу вроде можно заходить. Окей, ладно, Хари Кришна. Матаджи Картита. Каучки. А вы можете задать вопрос, чем отличается поклонение от выражения почтения? Ведь мы Прабхупаде тоже как кланяемся и пуджу проводим. Это то же самое, что поклонение божествам. Хорошо, я попробую, потому что это слово worship, которое мы используем в поклонении божества, мы используем слово это worship Туласи. И, ну, я попробую. Making offerings. Offerings это подношение? Respect. Offer respect. Да-да, хорошо. Когда задать? Ну, сейчас, наверное, он имеет в виду, вот на Даршане, если будет возможность. Может быть, в следующий раз зададим уже. Сейчас очень долгий Даршан будет, мне кажется. Ну, окей. Я попробую. Хорошо, спасибо. Хари Кришна. Хари Кришна.